Самуил Маршак. Детки в клетке. «Эй, не стойте слишком близко, я тигренок, а не киска!» Слон. Дали туфельки слону. Взял он туфельку одну и сказал: «Нужен и пошире, и не две, а все четыре». Зебры. Полосатые лошадки, африканские лошадки, хорошо играть вам в прятки на лугу среди травы. Разлинованы лошадки, будто школьные тетрадки. Разрисованы лошадки от копыт до головы. Жираф. Рвать цветы легко и просто детям маленького роста, но тому, кто так высок, нелегко сорвать цветок. Совята. Взгляни на маленьких совят. Малютки рядышком сидят. Когда не спят, они едят. Когда едят, они не спят. Пингвин. Правда, дети, я хорош. На большой мешок похож. На морях в былые годы обгонял я пароходы. А теперь я здесь, в саду, тихо плаваю в пруду. Лебеденок. Отчего течет вода с этого младенца? Он недавно из пруда, дайте полотенце. Страусенок. Я страусенок молодой, заносчивый и гордый. Когда сержусь, я бью ногой, мозолистой и твердой. Когда пугаюсь, я бегу, вытягиваю шею, а вот летать я не могу и петь я не умею. Обезьяна. Приплыл по океану из Африки матрос. Малютку-обезьяну в подарок нам привез. Сидит она, тоскуя, весь вечер напролет, и песенку такую по-своему поет. На дальнем жарком юге, на пальмах и кустах, визжат мои подруги, качаясь на хвостах. Чудесные бананы на родине моей. Живут там обезьяны, и нет совсем людей. Белые медведи. У нас просторный водоем. Мы с братом плаваем вдвоем. Вода прохладная и свежа, ее меняют сторожа. Мы от стены плывем к стене, то на боку, то на спине. Держись правее, дорогой, не задевай меня ногой. Эскимосская собака. На прутике записка: «Не подходите близко. Записке ты не верь, я самый добрый зверь. За что сижу я в клетке, я сам не знаю, детки». Собака Динго. «Нет, я не волк и не лиса. Вы приезжайте к нам в леса, и там увидите вы пса, воинственного Динго. Пусть вам расскажет кенгуру, как в австралийскую жару гнал по лесам его сестру под жар и тощий Динго. Она в кусты, и я за ней. Она в ручей, и я в ручей. Она быстрей, и я быстрей, неутомимый Динго. Она хитра, и я непрост. С утра бежали мы до звезд. Но вот поймал ее за хвост неумолимый Динго. Теперь у всех я на виду, в зоологическом саду. Верчусь волчком и мясо жду, неугомонный Динго». Верблюд. «Бедный маленький верблюд. Есть ребенку не дают. Он сегодня съел с утра только два таких ведра». Львята. «Вы разве не знаете папы, большого рыжего льва? У него тяжелые лапы и косматая голова. Он громко кричит басом, и слышно его далеко. Он ест за обедом мясо, а мы сосем молоко».